Я благодарна. Горит свеча в полночной тишине, и благовоние ее благосплетенье, и звуки Моцарта, и лик лунный во тьме. Я чувствую дыхание омление, сыта уединением таким блаженством музыка. Сердце отдыхает, тело отдыхает от суеты дневной. И я снимаю грим с души и тела, все располагает, чтобы подумать о своей судьбе, чтоб при свече Всевышнему молиться, задать вопросы самому себе, за счастье детей перекреститься, с глубоким смыслом посмотреть на жизнь, понять свои ошибки, их причины. Я поздно приняла весь дар от лет, и, может быть, обидела мужчину. Я благодарна музе, что судьбу, мою судьбу, так щедро наградила. Распоряжусь дарами по уму, стану писать, о чем душа просила. Спасибо ангелу-хранителю, что спас, что был со мною в трудную минуту, и Господу давал мне сил запас, чтоб выдержать все повороты крутые. Спасибо детям, их любовь ко мне нужности, светом душу наполняют, и я счастливая по их вине. Пусть их Господь любовью зажигает, здоровьем крепким, чтобы они несли род, продолжая музы светлые лучи, и да, прекрасной в жизни обрели, и чтоб от счастья подобрали ключи. Горит свеча в полночном тишине, как хорошо, каких их дум летение. И звездочки мерцают в вышине, рядом ты, прекрасные видения. Я просто хочу читать, и каждый будет думать о том своем, что каждого из вас волнует как-то вот. Поэтому без комментариев просто буду читать стихи. 2 возраста. Юность и старость стоят по колену с него. У первой стройность, как радость, кора шелковиста в пору. Другую морщинила старость. Кора загрубела, и ветвь потрепана сильно. Усталость и дряблость от прожитых лет. Обломанный пудрой верхушек невзгодами жизненных дней. Но вдаль светлый взгляд, и в нем вспышки. О, дайте допеть песню ей. Да, молодость стройная с блеском, ажурность и гибкость ветвей. Улыбки сияния уж слишком, и трепет их ветер сильней, им радость метели шальные, прелестная гибкость пленит, верхушки кудрявые, молодые, в них ауре леса будет. Старушка береза в смятении, ей хочется песню допеть, но силы не те, и волнение, сольера и тишь уцелеет. Вся мудрость в стволе потемневших, в обломанных ветках есть боль. От знойных лет рано созревший, сказать некрасиво, вот своя прелесть. В каждой березке по-своему радует глаз, стоят в светло-зимнем гипнозе царица с принцессой подчас. Великая тайна природы, 2 возраста нужно понять. Зависит не все от погоды, как должное старость.